Снова здравствуйте, сегодня у нас Sportage, рестайлинг, G4 она. Как вы все можете слышать, стук, специально нагрели до горячей, чтобы обороты упали. Пробег у нас 108 тысяч, пробег в принципе нормальный для этого мотора. Сейчас будем разбирать, смотреть в каком состоянии коленвал, насос, цепи, распредвалы обязательно, то есть клапана. Навесное оборудование, обгонная муфта, помпа, ремень, автомат цепления здесь нет, это хорошо, легче будет. И передний привод у нас. То есть полностью дефектовку делать всех узлов агрегатов, которые разбираем. После этого принимать решение, что меняем, что не меняем. И только после этого с клиентом, скажем так, созваниваемся, списываемся, скидываем фото-видео отчет и окончательную стоимость, что делаем, что ставим, стоимость работы, стоимость запчастей. Ну, стоимость работы она фиксирована, стоимость запчастей, то есть что да как у нас, какие запчасти меняем, по какой цене. После этого приступаем к ремонту. Всегда так делаем, просто так, то есть некоторые загоняют машину, даже не разбирая, говорят, это, столько будет стоить, все меняем. И меняет абсолютно все, а потом в итоге проблемки возникают. Скоро будет на канале у нас видео. Автомобиль приедет у нас после ремонта с потерей давления масла. Будем разбираться, почему, что там наделали, куда делось давление и так далее. Ну, в общем, как-то так. Давайте будем приступать к разборке данного автомобиля и попутно все это дело вам показывать. Так, ну что, навесное снято, к навесному вопросов нет. Тут что-то разбиралось, я не знаю почему, конечно же. Фишки переломаны, вот на таких все беленьких хомутах все сделано было. Где-то что-то подзагнуто, помпа снималась. Передняя крышка вроде не снималась, судя по всему, то есть это заводской герметик. Ну, по кругу что-то делали, не знаю почему и что, но что-то было. Так, далее, мотор внутри, ну, такого средненького цвета, скажем так, не сильно засранный, но не сильно чистый. Цепь у нас натянута здесь, натяжитель, в принципе, немного вышел. Сейчас будем снимать, смотреть, в каком состоянии башмаки. И там уже принимать решение, будем, не будем это все дело менять. Так, ну а что, пока мы сейчас снимаем ГРМ, снимаем распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндре, что да как у нас там. Катализатора в данном автомобиле уже нет, то есть еще когда загоняли, чувствовал, что пахнет, сняли, там нет ничего. Так. Ну, в принципе, все. Воздушный фильтр в таком вот состоянии. Что это такое? На просвет вообще не идет. То есть лампочка. Так это дело выглядит. Забитый в хлам. Естественно, его будем менять. Так, ну что, разбираем дальше пока. ГБЦ снято по цилиндрам. Больше всех второй цилиндр. Тут прямо такие хорошенькие задиры. Но росточка, судя по всему, выйдет. Далее первый и четвертый. Потом второй. Ой, потом первый идет. Потом третий, четвертый. То есть примерно одинаково. Но судя по задирам, росточка должна выйти. Это радует. Но опять-таки, что тут за антифриз был залитый, я не знаю. Во-первых, мутнеть начало все. Во-вторых, он просто белого цвета. И попробуем, сейчас уберем вот эту прокладку. Главное, чтобы здесь он нигде ничего не поел. Это важно, потому что некачественный антифриз раковины в алюминии делают моментально. Так, ну что осталось у нас? Раз, два, три болта крепления мотора. Достаем блок, разбираем, смотрим, в каком состоянии он у нас. Так, работаем дальше. Так, ну что, разобрали полностью мотор. Что имеем по итогу? Давайте начнем мы с коленвала. Коленвал в размере. То есть, ну, это следовало ждать. Редко бывает, когда что-то коленвалу доспевается. Максимум это вкладышем. Ну, либо каталик рассыпается, выпадает. То есть, как видели на i30, прям борозды конкретно съедают. Здесь нет, здесь все хорошо. Далее, по блоку. Первый, второй, третий, четвертый. Со стороны впуска. Так это все дело выглядит. Так, далее, по росточке это все понятно. То есть, в принципе, должна выйти вроде бы. На ощупь должно все выйти. Посмотрим, конечно, это все в станке будет. Видно уже окончательно, но предварительно выходит 0,5 росточка. Далее блок ровный, кроме вот этого места. Здесь провал довольно-таки большой, поэтому в данном случае фрезеровку будем делать. Без этого никак, не дай бог, газы начнут прорываться между цилиндрами, это будет не очень хорошо. Поэтому в данном случае фрезеровка делается. Далее поршня. Так вот это все дело выглядит. Ну, мотор вот в таком состоянии внутри. Вот так вот выглядит передняя крышка. Съедена, говорю, нагар ужасный. Четвертый.
Третий, второй, третий и первый. Вот так это все дело выглядит. Второй больше всех. Ну, кольца, естественно, залегли. Без сомнений, масло горело уже конкретно. С заменами были проблемы. Шатунные вкладыши, естественно, мы выкидываем. Меняем их на графитом. По коренным вкладышам, в принципе, вопросов нет. Пару шеек, вот грязь полетела. Придется комбинировать, менять. То есть успела маленько грязью поесть, к сожалению. Поэтому пару шеек. Опять-таки верхние вкладыши абсолютно целые, в идеальном состоянии, как будто, ну, как новые. Вот нижние есть, да, пару моментов, которые нужно будет заменить. Заменим. Шатунные тоже меняем. По насосу. Небольшие потертости есть, но так это все дело не критично, ему будет ходить потери давления, здесь тоже не будет, поэтому оставляем его. Ну, в принципе, все. Сейчас головку рассухарим, посмотрим, в каком она состоянии. У нас клапана большие, небольшие, раковины, полный капремонт, либо только притирка, замена сальника. Видно будет. Ну и все. Так, что имеем по итогу? По итогу мы имеем поршня, кольца, цепь, фрезеровка плоскости, прокладки, вкладыши. Ну и в принципе пока все на этом. На заводы отмываем, подготавливаем сборки и все это дело будем вам показывать, что да как у нас. Пришло время собирать у нас Portage 4, она блок расточен 0,5, расточка вышла. Фрезеровку сделали, плоскость, напоминаю, здесь был провал, поэтому это все сделали заблаговременно. Все отмыто, все готово к сборке у нас автомобиля. Сейчас будем перепрессовывать поршневую. Здесь она садится легко и просто, то есть аппарат достаем и новую поршня ставим. Опа, выставлять будем угловые узоры на кольцах, десятки обязательно. Если вот этого вот не сделать, задирая сразу же по поршням 4-5 соток зазора между поршнем и цилиндром. Далее, естественно, будем менять эти вкладыши, ставить. И вы уже видели коробку, сколько у нас есть вкладыши, то есть заказали довольно их много, все они есть по наличию, это хорошо. Поршня у нас все одинаковые, не помечены, то есть когда есть разница сотку и две, обязательно наш расточник это все дело метит. В данном случае они все одинаковые, поэтому ничего не помечено. Так, далее по узорам сказал, между поршнем и гильзой по кольцам сказал, 3 десятки будем выставлять. Коренные там пару шеек надо будет заменить, вкладыши, шатунные новые ставим и укладываем коленвал. Все это дело собираем, подготавливаем сборки на автомобиль ставить. Работаем. Собрали блок, сейчас снимаем с гуся, будем устанавливать на автомобиль. Естественно, все крутится от руки, как положено, нигде ничего не закусывает. Вот так должен вращаться мотор. Если, скажем так, он большим усилием идет, разбирайте, смотрите, либо под вкладыш что-то попало, либо под кольца что-то попало. Если под кольца попало, то вообще беда, то есть царапает цилиндр моментально. Многие путают, новые моторы заглядывают эндоскопом и показывают, типа, задиры. Это не задиры, это именно нагар отпадывает, на кольца попадает и кольцами уже по цилиндру шкрябает моментально. Это не задиры, еще раз говорю. Если судить по вашему вот этим вот мнению, что это задиры, то практически любую машину можно заглянуть, и везде это будет в современных автомобилях. Поэтому не нужно путать задиры вот именно с этими царапинами. Разбирайте, смотрите, где у вас что закусывает. Должно вот так вот это дело вращаться. Слышно только шорканье колец по новому ходу, поэтому нужна обкатка двигателя. Так, ну сейчас снимаем все это дело и устанавливаем на автомобиль. Автомобиль у нас уже загнан, коробка поддомкрачена, бублик стоит на месте. Бублик мы никогда не достаем и не советую вам доставать, потому что бывает часто такое, что после снятия и установки бублика раздавливают либо втулку в коробке, либо сальник повреждают, то есть начинает бежать и так далее. Поэтому лучше, конечно же, это все дело оставлять на автомобиле. Так, сразу же промежуток убрали сюда, чтобы потом его не доставать. Ну, в принципе, все. Давайте будем устанавливать блок, а потом покажем вам головку, что с ней делали. Блок установили на автомобиль, поверхность обезжирена, промежуток привернули, все стоит, чтобы потом это не корячить. Так, шланг прокинули, потому что потом его не поставить. Если вы поставите головку, шланг не положите, придется отсоединять. Еще раз говорю, мы лишние хомуты не хотим отсоединять, потому что это, скажем так, потом возможно подтеки. Поэтому не трогаем по максимуму. Лучше здесь сняли, отодвинули в сторону. Потом главное не забыть его положить обратно. Так, по головке. Головка у нас была полностью откапиталена.
То есть раковины были большие на клапанах, пришлось полностью все станки их прогонять, раковины убирать, фаски снимать, притирать, шарошить. Ну, в общем, полный капремонт ГБЦ, сальники менять обязательно. Далее, выпускной коллектор крепления уже был вот на таком болту. Трогать мы его не стали, он маленечко молотком отодвинули его, чтобы он в блок не упирался, чтобы головка нормально притянулась. Трогать не будем, потому что он сломается явно, тут уже видно, да, по нему. Катализатор был удален уже клиентам давным-давно. Так, далее, болты с синей смазкой, мобиловская номер, я говорил в каком-то видео. Спрашивают, почему маслом не мажем, потому что маслом не хватает, они также начинают вставать и хрустеть. Только вот этой смазкой мы нашли, то есть нас она вполне устраивает, стоит недорого и болты протягиваются. Обезжириваем обычным растворителем, протираем поверхности. Тряпочка, растворитель, полностью все убираем. Поверхность на головке ровная была, то есть фрезеровку плоскости головки мы не делали, только блока был провал между первым и вторым цилиндром. Так, ну что, давайте будем приступать к протяжке ГБЦ. Пока протягиваем стартер, шланги все будем прокидывать. Сразу мы не тянем по 90 градусов, потому что это просто будет вытягивание болтов, но не протянется как следует. Лучше градусов по 30. Тянуть аккуратно, чтобы болты отдыхали. И так протянется гораздо лучше. Так, ну что, давайте будем приступать к установке головки. ГБЦ протянуто. С этой стороны все шланги все поставили. Стартер, датчик коленвала, то есть что было возможно поставить, поставили. Установили распредвалы, установили комплект ГРМ новый, напоминаю, в данном случае это было все в печальном состоянии, поэтому поставили новый комплект ГРМ. Сейчас ставим переднюю крышку, клапанную крышку, в принципе основное собрано, останется только навесное. По навесному здесь гораздо быстрее все делается, чем на КД моторе, здесь никаких роликов, ничего нет. Все элементарно просто, помпа, кондиционер, и генератор, и все, и шкив. Больше ничего здесь нету. Поэтому все будет быстрее делаться. Так, что хотелось сказать по поводу замены цепи ГРМ. Еще раз говорю, перед тем, как менять, посмотрите, в каком состоянии, насколько вышел натяжитель, потому что новая, конечно, это на вид хорошо, но не всегда новая, вообще даже оригинальная, лучше той, что стояла с завода. Поэтому мы не меняем все подряд, мы вот именно делаем дефектовку. После этого уже принимаем решение о замене тех или иных деталей. В данном случае в плачевном состоянии были башмаки, натяжитель много вышел, то есть, соответственно, цепь была вытянута, поэтому мы и заменили все это дело. Так, по поводу прокладки, обязательно 2 колечка будут новых стоять в передней крышке, то есть, иначе будет потеря давления масла. Обязательно их меняйте, они в ремкомплекте не идут, заказываются отдельно. Естественно, передний коренной сальник новый. Далее, по поводу прокладки клапана крышки, еще раз говорю, как отличить подделку от оригинала. Не надо смотреть на голограммы и этикетки, их это все подделывать именно на саму прокладку. Оригинальная прокладка, она должна быть такая матовая и с белесовым напылением таким. А если это подделка, она будет такая глянцевая, красивая, это подделка, даже не вздумайте ее ставить, побежит моментально. Так, ну что, приступаем к установке масляного насоса и передней крышки. Мотор полностью собран, систему смазки прокачали, не стали показывать на видео, думаю, все уже давно прекрасно знают, как это прокачать на G4 на ND моторе NB систему смазки, чтобы не проскочила цепь. Так, что хотелось сказать, ремонт вышел в районе, наверное, 120 тысяч, 125, почему? Потому что сейчас будем менять масло в автомате. Масло КПП дорогое, заливать будем хюндаевское SP4, ну оригинальное масло. Минимум 12 литров. Сейчас посмотрим, в каком состоянии масла. Как я понимаю, клиент ни разу не менял. Тут уже от состояния, может, даже и больше прокачаем, потому что если за 100 тысяч ни разу не меняли, скорее всего, она там будет сильно паленая. Так, обкатка мотора, естественно, 3000 км, не более 3000 оборотов. От 200 до 500 км проедут, нужно будет сделать первую замену масла с масляным фильтром обязательно. Масло и масляный фильтр. Воздушный фильтр мы сейчас новый поставим, так как старый был не очень, мягко говоря. Что еще хотелось сказать? Да, в принципе, все. Ничего нового здесь нету. Все как у всех. Еще раз говорю, это не обучающее видео, это именно видео-отчет для клиентов, чтобы они видели, что делали с их автомобилем. Ну и, в принципе, при продаже это, я считаю, плюсом будет, когда клиент скажет, вот я делал автомобиль, вот даже видео есть, то есть, и там не просто бумажка, которую могут напечатать, там, не знаю, в любом офисе, даже можно дома напечатать, типа, вот ты делал этот автомобиль. А тут вот есть все видео подтверждение, что ваш автомобиль именно делали. Для корейцев, я думаю, это плюс. Так. Ну, в принципе, говорить здесь больше нечего. Свечи нормальные были. Все хомуты, которые были поломаны, естественно, мы обратно все поставили на жгутики, только не на белые, а на черные. Там белый только остался шланг нижний.
а все остальное на черные хомуты посадили, что могли. И в принципе все. Тут у нас подсоединен АКПП. Сейчас будем это дело... О, сразу забыли, кстати, сразу процепить. Автомат. Еще не запускали. Только систему смазки прокачивали. Раз. И два. Так, ну все готово. Давайте будем запускать. Меньше слов, больше дела. Так, все, заведите автомобиль. Пробуем. Первый запуск. Первый запуск. Опа. Так, нейтрально, правильно стоит, правильно. Давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Все заработало ровненько, все прекрасно. Так, только что-то почему-то дальний. Вот. Почему он горел. Работает ровно, нигде ничего не троит, даже компенсаторы не стучат, это хорошо. Сейчас будем прогревать, естественно, масло менять, потом прогазовывать, поднимать, смотреть, чтобы не было нигде ни капелек, ничего. После этого ставить защиту, и автомобиль можно выдавать. Вот у нас 14-й пробег, вы видели, 108 тысяч. Цену я вам сказал, в принципе все, вся информация доведена. Давайте послушаем снаружи и будем заканчивать. Заодно посмотрим, какое масло в автомате. Так, тут у нас ничего не бежит, нет? Ё-моё. Ну, мягко говоря, она черная, она очень черная. Я думаю, 12 литров будет мало. Так, компрессор сейчас выключим. Не вовремя. Так, ну что, работает ровно. Прогреваем, меняем масло в автомате. Проверяем на утечке, и автомобиль можно выдавать. До новых встреч, до свидания, не ломайтесь.